В 2003 году мы начали проект в начале в Севастополе. Идея была поддержана, она возникла в, с нашей, с украинской стороны, была поддержана норвежской стороной, потому что эффективное использование людских ресурсов трудовых ⁇ это, в общем-то, основное содержание этого проекта. Офицеры, члены семьи, когда офицеры увольняются из вооруженных сил, они представляют очень важную и интересную составляющую нашего гражданского общества. Это люди образованные, они имеют опыт. Большой службы работы. И просто так уволиться, уволиться офицеру и отправить его в гражданскую жизнь, не использовав до конца его возможности, это, конечно, было бы неправильно. Это первое обстоятельство. Второе, у нас вооруженные силы за 20 лет сокращались ну, почти с 800 тысяч до полутора до 150 тысяч. Вот это массовое сокращение в привело к массовому выбросу, выбросу на рынок труда вот, офицеров, которые, в общем-то, нуждались в первоначальной, пусть даже небольшой, непродолжительной, но психологической переподготовке, профессиональной переподготовки и, в общем-то, вот, оказании им помощи входа в гражданскую жизнь. Вот такая идея, она была озвучена. Вот, норвежское правительство ее поддержало, и с 2003 года мы работаем. Вот уже участниками проекта стали более в этом году более 6 тысяч человек. Маленькая страна с населением в 5 миллионов человек помогает большой Украине, которая находится в центре Европы, в решении этой проблемы. Мы сотрудничаем, сотрудничаем сейчас с Министерством социальной политики, там есть отдел социальной и персональной адаптации, который представляет государственную позицию. Но по объективным причинам средств в государстве сейчас нет. И поэтому вот эта проблема решается исключительно за деньги международных фондов. В частности, это программа НАТО, это программа ОБСЕ, Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе, и вот норвежский проект. А чему вы выбрали самое от наш университет? <свят> ну, я скажу так, фонд открыт для сотрудничества со, со всеми университетами. В данном случае ваш университет нам подсказали ваши, наши партнеры, это вот, в частности фонд Евразии, это офицеры, это командование военно-воздушных сил, которая сказала, что да, вот этот университет, он более всего подходит для поставленной задачи. Вот это, то есть Мнения и рекомендации ваших местных так сказать, органов и государственной власти и военного управления это для нас является основой при выборе.